І детальніше обговорити події в зоні бойових дій на Донбасі. Ми запросили до нашої студії кількох гостей. Це Семен Семенченко, знаменитий командир батальйону спецпризначення Донбас та заступник командира взводу батальйону Донбас. Позивний артист. Доброго дня вам, панове, доброго дня і е, спершу до звертатися, так, пане артист, так Добре, я буду так звертатися. Наскільки мені повідомили, ви щойно були звільнені з полону. Тобто ви підтримуєте той режим припинення вогню, бо інакше б ви досі залишалися в полоні. Я правильно розумію? Навірно, правильно. Без прикращення огня, мабуть, я б оставався в плену, так як ще багато моїх товаришів. А скільки з батальйону Донбас перебуває зараз в полоні? Вместе со зі мною там було 110 человек. Зараз осталось, наскільки я розумію, 99. А як ви оцінюєте ті кроки, які здійснює українська влада там, і військове керівництво з приводу обміну полоненими? наскільки швидко, оперативно, там, правильно ведуться ці е, заходи? Як правильно я не знаю, я в них не участвую, але я думаю, що медленно. Я думаю, що по більшому счету, якщо ми прекратили огонь і ми разговариваем, ми могли вже зробити все для того, щоб всіх витащити відтуда. Всіх. От, от ті темпи, які ви бачили, за скільки може закінчитися цей процес обміну полоненими, коли з обох сторон не залишиться вже. Я не можу ответить на цей питання. Я не веду переговори, я не професіональний переговорщик. Ну, за тиждень, поки йде перемир'я, звільнено з батальйону Донбас. Скільки ви сказали? 10 чоловік? Залишається 8, ще майже 100. 3, 11. Так, 11. І Майже 100 ще залишається. Да. Тобто треба ще в 8 разів більше часу. Ну, за статистикою, яку ми бачимо за батальйоном Донбас, щоб звільнити всіх полонених. Там, прежде По-перше, так. Треба не забувати, що крім батальйону Донбас знаходяться ще і Украины, сили України. І вони виходять в першу очередь. Вот. Непонятно по якої причині, але. Но... наверное, нашему руководству лучше знать, кого надо выпускать, а кого не выпускать, кого менять, а кого не менять. Но я думаю, что <клес> можно было бы и быстрее. А за вашу информацию, такие решения, кого с первого а кого в другую чергу это принимает украинская сторона, чи террористы и российские військові? Я этого не знаю, я же еще раз говорю, я не веду переговоров, я не участвовал ни в одних из этих переговоров, я не знаю, кто это делает конкретно. Я просто жду, коли мої товариші вийдуть відтуди, тому що поки вони там, там часть мене. Я вас розумію. Пане артист. а скажіть, чи терористи та э, російські військові вони однаково ставляться до полонених, які є добровольцями, і до полонених, які є військовими Збройних сил? Чи по-різному? Ну, про російських я не скажу, мабуть, однаково всім взагалі все одно, кого вони взяли в плен, а кого вони не взяли в плен. Россияне находятся в Ростовской области на учениях, их здесь нет. Как ни странно. <клых> вот. И никто об этом не говорит, что они здесь есть. Вот. Ну а Донецкая Народная Республика и представители ее, конечно, относятся к батальону Донбасс с особым интересом. Потому что. Вы имеете на вазе особый жестокость? Нет. Ну, Особой а жестокости что это означает? я не говорю. Особый интерес. Это то, что мы отделены от других военнопленных, потому что информация у ДНР очень интересная. По сути, мы все фашисты, убийцы и наемники, кушающие мал маленьких детей, откуда она взялась такая информация, я не знаю. 174. Но догадываюсь, наверное, из средств массовой информации, которые совершенно неправильно преподносят специальное назначение батальона Донбасс. Вот. Несмотря на то, что, к примеру, у меня пятеро детей. Зрозуміло. Ви щойно сказали про те, що, за вашою інформацією, на Донбасі не залишилось російських військових, всі вони вже вийшли назад до Росії. Я не так сказав. А як ви сказали? Я сказав про те, що ми почему-то в керівництві нашої країни, в средствах масової інформації, умалчуємо про те, що вони є. А вони Говорят, что они находятся в Ростовской области на учениях. Вот и объясните, вы мне или кто может мне объяснить, почему так происходит. Почему до сих пор АТО ⁇ антитеррористическая операция, в то время, когда уже прямое вторжение есть вооруженных сил России. И заметьте, это не пешие отряды в 50-100 человек. Это тысячи вооруженных российских солдат с тяжелой боевой техникой. Танки, артиллерия. Міноміти. Хорошо, що ще самоліти не літають над нами, наверное, і не бросают бомби на нас. А вам би легше було вести бойові дії, якби був введений військовий стан? І в чому саме конкретно для вас, як для старої старої станів? Євгенія, почому ви мене спрашуєте, як було. От, ви розказуєте, почекайте, ви мені кажете, що краще було б ввести військовий стан, а не антитерористичну операцію. Тому я у вас запитую, чому чеснее. вам краще? Це чесніше і правильніше. Зачем говорить антитеррористическая операция, когда батальон Донбасс был расстрелян российскими войсками? Вы думаете, там хоть на секунду принимало участие хоть одно из подразделений Донецкой Народной Республики? Нет, это были вооруженные силы России. Они расстреляли нас. Скажите, на каком основании находящееся рядом с нами дружеское государство, вот. имеет право принимать участие в нашей войне, даже если эта война неправильная, и таким образом расстреливать людей на гражданских автомобилях. У нас не было ни одной единицы боевой техники тяжелой. Понимаете? Да, Мы ехали на легковых автомобилях. І це ж не перший випадок, коли терористи там, чи російські військові вони розстрілюють просто біженців, які виїжджають. Ми це теж показували. Я Я без коментарів здесь. Я говорю конкретно о том, где я був. От зараз я говорю: ми ехали на легкових автомобілях. Максимальна тяжела техніка це Камаз і МАЗ, все це менш тяжела техніка. Ще одна э, машина пожарная в виде зіла. От і все остальное мікроавтобуси і легкавої автомобілі? Дякую. І в мене запитання тепер до пана Семена. Як ви вважаєте, те, що зараз формулюється, що події, які відбуваються на сході України, називаються антитерористичною операцією, а не війною, і не впроваджується військовий стан? Можливо, це частина стратегії тієї гібридної війни, в яку нас втягнув Путін. По іншому, ми не можемо воювати чи можемо? Як ви вважаєте? Ну, во-первых, я согласен с артистом, что это было бы просто по-человечески честнее. Но тут не исчерпываются все разницы между АТО и войной. Остальная страна относилась бы к этому по-другому. Я сейчас нахожусь в Киеве, и я вижу, что здесь даже от город отличается. Днепропетровск – прифронтовой город. Совсем по-другому относятся люди. Кроме того, если это война, то совершенно по-другому решаются вопросы комплектования, вооружения и прочее. То есть и то, что мы видим, у нас возникает диссонанс, у всех людей диссонанс между тем, что мы видим по телевизору или тем, что были свидетелями сами, и тем, как это называется. Это не АТО, это действительно война. И хочу сказать, что, кстати, батальон Донбасс в этой войне не был просто обычным зрителем или мальчиком для битья. Ребята сожгли даже с легковых автомобилей несколько танков, БМП, взяли в плен экипаж Суровского танка, вели переговоры с враждующей стороной. То есть это были все Скажем так, и действия, и все ритуалы воюющих держав. Кстати, очень интересно было наблюдать реакцию российских солдат и офицеров, когда они увидели не фашистов с рогами и копытами, а таких же офицеров, как они, многих русскоязычных. И у них в глазах было непонимание, в принципе, за что мы убиваем друг друга. И я думаю, что вот это непонимание, вот эта разница между реальностью и телевизионной картинкой это будет одним из факторов, который нам в войне поможет. А наскільки зараз залишається українська армія і ті підрозділи, з які відбу зараз перебувають на передовій? Нестача військового обладнання, техніки, снайперської зброї сьогодні у нас був політик, який казав, що Україні вкрай не вистачає цієї снайперської зброї, яку можна було б закупити на відкритому ринку. А керівництво Міноборони та Генерального штабу говорять про те, що Україна хоче отримати це безкоштовно від країн НАТО і чекає цього. Естественно, нехватка существует. Каждый решает его по-своему. Я вот, например, сейчас еду на несколько дней в США для того, чтобы провести непосредственные переговоры по согласованию с командой Нацгвардии на прямые поставки определенного вида незапрещенных военно-технического назначения. Но дело даже не в этом. У нас есть очень многое из того, что просто в войне не играет. То есть то, что бросается, то, что закапывается в блокпосты вместо того, чтобы сражаться там в компактных группах, которая просто распыляется по большой территории. То есть мы действительно проигрываем гибридную войну. Но это не просто война информационная и война на поле боя. Это еще война подкупов, интриг. И тут, конечно, нас бьют по всем статьям. Есть и факты предательства, иначе их никак назвать нельзя. Самое главное не работает система. Нету конкуренции у военных. Конкуренции в прямом смысле слова: когда человек, не дающий результат, не повышается в звании, а человек, совершающий преступления, отдающий преступные приказы, не привлекается к ответственности. Мы сейчас слышим сказки о том, что, дескать, Иловайск это следствие недисциплинированности воинских подразделений добровольцев. Это следствие того, что мы там воюем с мобильными телефонами. Это уровень военного руководства. Отсюда идет основа. А все остальное уже техника. Оснащення це все вже вторично. Главная стратегія, понимание, система правил гри, далі боевой дух, готовність войск, далі вже все остальное. Тож ми продовжуємо обговорення останніх подій в зоні бойових дій із нашими гостями Семеном Семенченком, командиром батальйону спецпризначення Донбас, та його колегою, заступником командиру взводу батальйону Донбас, позивний артист. Пане Семене, як ви ставитеся до ініціативи міністра оборони провести як не допити, а перевірити всіх працівників Генерального штабу Міністерства оборони на поліграфі. Як піар-акцію. Тобто воно не може містити ніякого позитивного. Ну, от ми бачили, як міністр внутрішніх справ Аваков на звільнених територіях Донбасу таким чином, завдяки поліграфу, оновив 70% працівників міліції. Наскільки я розумію, річ йшла о те, що у нас по Деловайськам під Саур Под другими местами происходили катастрофы. Иначе это назвать нельзя. Причина этих катастроф были некомпетентные, а зачастую преступные действия определенных военных командиров. Как командиров подразделений, которые бежали, просто бежали, так и командиров более высокого звена. Насколько я понимаю, логическим продолжением этого процесса является расследование, которое проводится главной военной прокуратурой, а также кадровые выводы, которые проводятся после подобных расследований. Какое отношение это имеет детектор лжи, я не совсем понимаю. Очевидно, в ходе следствия это можно использовать. А для кадровых перестановок оно неэффективно? Ну, как на вашу думку? Ну, тут же не идет вопрос о том, врет человек или нет. Достаточно сопоставить факты, то есть, какой был приказ, это все зафиксировано. То есть, возможно, для каких-то случаев полиграф имеет отношение. Но меня такое впечатление, что на это просто отвлекается внимание общества. Потому что мы слышим заявления от разных должностных лиц про мобильные телефоны, про то, что виноваты люди, пишущие в Фейсбуке, хотя конкретные записи не приводятся, про расхлябанность, начинают нам рассказывать истории там еще какой-то дремучести. Это отвлечение внимания общества от вполне конкретных вещей. Некомпетентности, отсутствие результатов в деятельности людей, которые остаются почему-то на своих местах, и преступных приказов. Полиграф — это хорошо, но давайте посмотрим через какое-то время, что будет результатом. Если будет результат, замечательно. Мы все, кстати, этого ждем. Все подразделения, независимо от принадлежности. Там либо армия, либо это милиция, либо это национальная гвардия. Мы ждем, пока изменятся правила игры. Пока люди, которые не получают результата, которые нами командуют, будут отстраняться. А те, которые дают результат, повышаться. Это основа. Ну, насправді це стосується не лише там військових і людей, які е, воюють в зоні бойових дій, це і громадських активістів, і політиків. Ми бачимо, як виправдовуються народні депутати за злочини, які бачили на Ютюбі. Ну, вся країна бачила, як вони здійснювали ці злочини, і все ж таки суд постановлює, що вони не винні. А коли це може змінитися? От прихід е, командирів е, батальйонів. До Верховної Ради по різним спискам. Ми бачимо, що багато політичних партій беруть до себе в прохідні списки, ну, скажімо так, військових героїв. І завдяки цьому, наскільки може змінитися робота самої Верховної Ради? На вашу думку, от ви самі йдете в списку об'єднання самопоміч Андрія Садового. Давайте будемо розділяти відповідальність кожного. Я можу відповідати тільки за себе і за свій батальйон. Мы пошли изначально в партию, которая без нас не имела возможности пройти, потому что ну, достаточно был низкий рейтинг. Однако туда собрались люди, которые, во-первых, имеют четкие ответы на вопросы, как они собираются улучшать жизнь страны. Это люди, которые не были в Верховной раде. Это новые лица, это молодые люди и люди, которые в своей деятельности имели какой-то результат, начиная от мэра, мэра города Львов, заканчивая командиром батальона. Зачем мы туда идем? А дело в том, что мы из политики никогда и не уходили. Мы изначально были политиками, когда пришли сюда. То есть начиналось это с Майдана, у кого с 2004, у кого с прошлого года. Мы выходили с политическими требованиями. Это прежде всего изменение правил игры, это более справедливая жизнь в нашей стране. Только сначала нас власть не слышала, потом нас стала избивать, потом убивать. Мы брали в руки щиты, мы брали в руки бутылки зажигать зажигательной смесью, потом мы взяли в руки автоматы. И сейчас, когда мы по сути, защищаем страну. Мы вышли почему ее защищать? Потому что армия и государство не справлялось с безопасностью. Она не могла обеспечить безопасность страны. Но мы не забываем о том, что у нас существуют политические требования. Донбасс это Украина, целостность страны, а также все то, что проговаривалось на Майдане. Поэтому это только логическое завершение. Это абсолютно не перечеркивает то, что мы делали до этого. Почему я выбрал именно эту организацию, я уже объяснил. Чтобы ни у кого не оставалось вопросов, какие цели мы перед собой ставим. Это не они олигархи, не люди, которые были уже во власти. Это абсолютно новые лица и команда, которая работает на результат. Для нас это как разведка боем. Мы узнаем, как устроена Верховная Рада, посмотрим, что мы можем сделать. А самое главное, мы можем, находясь там, просто работать честно. И это не значит, что мы не будем воевать. Я буду неофициально командовать батальоном и идти просто с депутатским мандатом. Будет мешать – выкинем. Ми продовжуємо розмову в студії «Еспресо» з нашими гостями: це Семен Семенченко, командир батальйону спецпризначення Донбас та його бойовий товариш, заступник командира взводу батальйону Донбас, позивний артист пане Семене. Ми перед рекламою перервалися на тому, чи є у вас та ваших побратимів, які йдуть із об'єднанням самопоміч до Верховної Ради, вже якийсь розроблений план. Бо ми бачили після перемоги революції гідності, що люди, які стали керувати країною після цієї революції, після зміну режиму, у них не было конкретной стратегии и Крокового плана. Они начали разбираться, и через це мы півроку уже не видим реформ, одной, кроме реформы освіти. Есть вещи, которые необходимо делать уже сейчас, еще до выборов в Раду. То есть это прежде всего ситуация с ранеными, с пленными, с людьми, которые погибли. Зачастую происходят ситуации, когда люди, которые попадают фактически там, в плен, вот так вот, как сейчас, очень долго вызволяются. Там очень большая цепочка согласований, насколько я понимаю. Мы сейчас пока не имеем к этому доступа, но будем получать. И я думаю, что по Минским соглашениям эти люди должны были уже быть на свободе. То есть сейчас будем организовывать потихонечку общественное давление. Без криков, без митингов, вместе с матерями и женами, чтобы нам дали отчет, как это все происходит. Второе, это раненые, у многих из которых появляется в документах почему-то записи, что это бытовая травма. Это люди, которые должны получать помощь от государства. Вот погибшие квартиру, 609 тысяч гривен, раненые, материальную помощь, лечение. Часть из этого уже делается, а часть необходимо пробивать. Второе. Мы сейчас создали Украинскую военную организацию. Это то, что, по моему мнению, должно быть фундаментом современной армии. То есть мы видим, как бегут с поля поя целые части, оголяя участки фронта. По такой одной из этих ситуаций попал батальон Донбасс вместе с батальонами милиции и частями ВСУ. Попали в плен, попали в окружение. В данном случае это система подготовки людей, отбор людей по мотивации. То есть за ними не будут бегать мамы и жены с криками «отдайте нам наших детей», это люди более старшего возраста которые для себя уже все решили и имеют мотивацию на защиту родины многие из них не имеют возможности пополнить батальоны армию, они будут войсками территориальной обороны в своем регионе я напомню, что сегодня пять месяцев исполняется со дня основания нашего батальона и первый месяц мы работали полтора месяца исключительно неофициально как гражданская оборона и несколько районов Донбасса в связи с этим так и не увидел ни российской агрессии ни днр, потому что мы были на своей земле, и мы их туда просто не пустили. Следующее это, я думаю, нужно налаживать отношения напрямую с диаспорой по оказанию военно-технической помощи методами народной дипломатии добиваться того же с правительствами других стран. Вот сейчас у нас делегация едет в США, встречаться будет с конгрессменами, с рядом сенаторов и в том числе по оказанию военно-технической помощи. Им нужна информация из первых рук. Это будет в поддержке как бы поездкой Верховного Главнокомандующего, я думаю, что общество вместе с государством добьются большего. Есть также стратегия развития спецслужб нашей армии в условиях, когда перед нами стоят абсолютно новые вызовы. Кто еще полгода назад мог представить себе, что мы будем воевать, причем воевать вот так? Кто может представить, что у нас будет информационная война, которую мы проигрываем по всем статьям? Здесь есть конкретные шаги, которые нужно делать. Причем делать не обязательно парламентским большинством, а имея понимание, что происходит там внутри, имея волю, волю к действию. То есть эти вещи, которые мы хотим делать, и делать уже будем сейчас. А та травля зміноборони та анти штабу антитерористичної операції, яка стосовно конкретно вас вже почала вестися, і всього батальйону Донбас. Крім того, перші компромати я вас поздоровляю з тим, що з'являються в інтернеті конкретно на вас. Це починає чиї вуха торчать за цим, і хто не хоче проходження вас та ваших побратимів до Верховної Ради, тут діло не в виборній кампанії, а тут діло в тому, що во перше ми, як і багато другі люди, являємося символами сопротивлення. цим символам Идет психологическая война. Есть конкретные подразделения ФСБ, которые занимаются разработкой и проведением стратегических и тактических операций. Кроме того, что они атакуют отдельные персоны, есть еще атака общества в целом. То есть это внедрение месседжей о том, что хватит воевать, даунбас этого не стоит. Это рассказ о том, караул нас все слили, штык в землю. Это вот эти все демонстрации, пропаганда дезертирства, то есть ребята спасли своих. Это классические методы. Они осуществляются руками, в том числе отдельных журналистов, внедренных агентов и прочее. С этим тесно переплетается политика. По выборам, я не думаю, что по нам еще стали работать пока что. Зато, когда мы стали подавать сигнал, что нужно менять правила игры, мы рассказывали подробно, кто виновен в Иловайской трагедии. Естественно, прошла обратная работа. Мы ожидали работы над ошибками, мы ожидали выводов, и мы ожидали конкретных решений кадровых. Что мы получили? формирование фейковых батальонов. Вы помните информацию о том, что якобы будут создаваться батальоны при Минобороны. Комплектация их из дезертиров. Это люди, которые были отчислены в свое время и из батальона Шахтерск. Ой, прошу прощения, из батальона Азов, из батальона Донбасс, из батальона Днепр. Это создание пресс-конференции, где якобы фронтовики, а на самом деле, не буду называть подходящее слово для этих людей, в то время, когда их товарищи погибали на Востоке, они занимались поливанием э, грязи, и это в военное время. Это мы получили в ответ. Естественно, дискредитировать носители информации, носители э, того месседжа, что нужно менять общество, нужно менять правила игры, дискредитировать проще, чем их менять. Но мы на этом не собираемся останавливаться, потому что у нас народ мудрый. Я думаю, он разберется, что к чему. Главное судить по делам и не дать сделать себя зрителями. Нужно быть участниками. Основна цель, зробити наш зрителям, це і в політиці, це і в военном деле. Щоб ми, як зачаровані, наблюдали за війною компроматов, поки у нас шарять по карманам, поки ми проігруємо страну. Все, що могу можу сказати. Так, зрозуміло. Ми маємо перерватися на оперативні новини, бо ми, глядачу, обіцяємо, що півгодини показувати свіжу оперативну інформацію, потім повернемось до нашого діалогу. Дякую.